Мы ведем прямой эфир, прямой репортаж прямо с Центрального банка. Денис, пару слов о сегодняшней работе. Погодные условия сегодня не очень. Поднялся ветер, что-то пошло не так. Покажите, Денис, покажите, что случилось. Я стоял там, Сергей стоял здесь. Я не понимаю, как это произошло. Это все произошло очень быстро. Опять же говорю, поднялся сильный ветер. Было очень, очень плохо видно, так сказать, затуманенная видимость. И я резким движением ноги опрокинул ведро и все охуярило краской. Это ведро, Денис, было. Да, именно это ведро желтой краски. Идем нахуй чай пить, блядь.